Вот из муба мебели вынесли, двери все убрали. Сейчас будем разбирать полы. Посмотрите, как получится. Так, вот ломаем. Ломать это не строй. Вот полностью ванную комнату ломаем. Она будет с этой стороны ровно, будем ее опустить. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need. Проводку сейчас начинаем. Щиток будет у нас здесь. Там, так. Мы будем все розетки с нижнего будем пустить. Здесь будет заливка. А освещение мы будем пустить с верхней стороны, с отсюда. А все розетки с пола будет идти провода. Ну вот. Два провода. Мы будем здесь соединять их. Коробка не будет. Вот как видите. 3 к 1 и 2 к 1 проводу. Все, нам шланг хватит? Все, мы сбоку пойдем. Стараемся ставим сбоку. Шланг кинем. Через балкон только буду. Вода есть здесь? Что? Есть. Вот отсюда. Армян. Вода. Все, да, пойдем сюда. Вот уже как заливали, 12 часов прошло. Один раз проходим с водой, потом сверху накрываем с пленкой, чтобы влага не уходила никуда. Весь квартиру с пленкой накрыли. Бетон будет прочный. От бетона пока влага никуда не уходит. Весь квартира в пленке. Вот мы снимаем слой. Старый слой. Весь отваливается. Вот все эти стены мы снимали. Старые блоки. Сейчас весь квартиру мы снимем. Старый, как его, штукатурку. А потом уже начнем маячки ставить полностью. Маечки мы покупали пластиковые. Сейчас я вам покажу. Вот пластиковые маячки. Все стены мы убрали
штукатурки. Сейчас начинаем маячки ставить, как вы видите. Мы маячки по лазеру будем ставить. Сейчас я вам покажу, как она будет выглядеть с края. Лазер я здесь поставил, она вот горит. Вот по одному уровню все вот на все маячки лазер попадает, как вы видите. Вот. Значит, наша стена будет ровно. Дальше посмотрите штукатуру, покажу. Вот. На этот тоже попадает лазер, на тот маячок и на этот. Значит, у нас стена ровная сейчас. Вот крайний маяк. Здесь у нас вот глубоко прошло, стена кривая. Все поправим. Ну вот, сейчас щиток буду устанавливать. Проводку я уже сделал. Здесь расплет коробка. У нас только провода освещения только на потолке, а все остальное розетки с пола мы оставили. Автомат. Подоконник установили. Сейчас будем собирать сенеж панели. Уже эту комнату уже шпаклевали. Входную плитку будем ложить с такой плиткой под 45. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning.
seconds go when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop off fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. Вот мы начинаем уже. Сейчас будем постелить ламинат на такую подложку. Новые технологии уже. Первый раз вижу такую. Шары. Без порога, без металликов. Вообще красиво будет выглядеть. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I Я уже поставил. Короче, вот швы. Оттуда одну, и сюда одну. Прижал дверь, чтобы она стояла ровно. Вот швы тут ровно. Сейчас запеню. Все готово. Буду ставить такие бумажки, чтобы везде зазоры были одинаковые. Так вот, мы сейчас начинаем обои клеить. Сперва начинаем с угла. Сейчас настраиваю камеру. swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip with your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to Так, вот балкон. Плинтуса мы сюда не ставили, вот где окна мы сюда уголки ставили, а где дверь, стены плинтуса, обои вот такие вот, столешница, очень красиво смотрится. Так, у нас вот стыковка
Здесь плитка, а здесь ламинат. Вот мы стык просили, силиконом прошли, чтобы одинаковые были, незаметны. Так. Вот эта комната. Вот здесь сейчас обои вам покажу. Вот такие обои.